Сказ о странствиях Ивана в неведомой стране. Давно то было. Но вот люди-то не так уж сильно с тех пор изменились. Жил да был Иван. Были у него родители, и батюшка, и матушка. И отца Бога он знал, и землю матушку любил, почитал. Да вот однажды с ним такая история приключилась. А что в ней правда, что сказка, сами решайте. Пошел как-то летом поутру Иван в лес прогуляться, и с красотой природы посливаться, и с Богом пообщаться. И лукошко для ягод лесных прихватил. И пришел он в лесу к сосне большой светозарной, из тех, что древами силы называют. Такие деревья создают вокруг себя поля силовые, очищающие тела и души людей, тех, которые праведно живут и потому способны святое душами воспринимать, сонастраиваясь божественным, проявляющим себя в творении. Устроился Иван у сосны, спиной к стволу прислонился, чтобы тонкостью и чистотой святыми пропитаться. И увидел он вдруг божественную душу, женщину прекрасную, из света божественного состоящую, из Отца Бога исходящую. И говорит она: «Иван, пришла пора тебе и другим людям помогать, как помогал ты тем, кто жили в селении твоем. Согласен?» «Да». Обняла Ивана женщина божественная и растворила в себе, и унесла его в другие края. Очнулся Иван в другой стране, под другим древом силы. Лукошко его рядом стоит. Встал Иван, лукошко поднял. Огляделся, удивился и пошел смотреть, что за страна такая неведомая, в которой он оказался. Долго ли, коротко ли шел, поесть ему захотелось. Видят, яблоньки растут, от плодов спелых к земле ветви клонят. Подошел к яблоньке, сорвал яблоко, но только откусил, тут на него мужик бежит с лопатой, будто убить хочет. Кричит: «Ты что мои яблоки воруешь?» «Прости, добрый человек, я не знал, что это яблоко твое. Я думал, что оно яблоньке принадлежит, и что яблонька рада путнику усталого своим яблочком угостить». «Ты откуда такой умник выискался? С неба, что ли, упал? Где это видано, чтобы яблоки ничейные были? Раз украл у меня яблоко, должен ты мне за то отработать. Иди ко мне в работники, а не то я тебя на суд к царю отправлю». «Хорошо, отработаю тебе». «Вот так-то лучше». Стал Иван у мужика того работать. Любое дело у него спорится, все в руках так и пляшет. В огороде поработает, все так и прорастает, растет. В саду поработает, все созревает, плодоносит. Дети того мужика Ивана полюбили. Про все его спросят, а он им и ответ даст, и уму-разуму научит, и о любви-доброте расскажет, и пример добрый покажет. Раз уж оказался здесь, думает Иван, значит, то Отцу Богу надобно. Буду людей от корысти лечить, буду детей доброте учить. А там посмотрим, что будет. Может быть, отыщу способ, как мне домой возвратиться. А мужик был хитрый, видит выгоду свою от работника, и денег ему не платит. А Ивана не просит ничего, только молока горшок да хлеба кусок, тем и сыт. Мужик думает, удивляется. Выгоду свою не ищет, будто бы дурак. Но в чем сила его, не пойму никак. А Иван мужику тому слово доброе и мудрое говорит: доброта не глупость, хитрость не мудрость, простота не бедность, жадность не богатство,
Ты вот зачем живешь? Богатство земное ведь с собой в мир иной не возьмешь. Что от тебя хорошее на земле останется? Чем тебя люди вспомнят? Что ты за жизнь свою такую обретешь того, что от тебя не отнимется по смерти тела твоего? Что отцу Богу о жизни прожитой расскажешь? А ты, умник, зачем живешь? Я живу, чтобы каждый день земной хоть немного украсить любовью да добротой. Ведь именно так Богом людям заповедано жить на земле. Добро сотворять для других и заботиться не о себе. Пусть сегодня сделанное мной и просто, и мало, пусть даже о нем никто не узнает, но я буду служить добру. Как солнце, что встает поутру. Буду сердцем всем людям сиять и ко всем любовь проявлять. Вот ты о любви говоришь, а где она, любовь? Не видно. Выгода правит жизнью, да и сила, а не любовь вовсе, мужик в ответ. Иван ему говорит: сам себе вредишь ты, будто злейший враг. Жизнь свою ты губишь, никого не любишь. Ведь любовь не познает тот, кто для себя лишь живет. Но мужик спорит. Как же это себя не любить, для другого жить, другому отдавать, а не о себе думать? Вот это будет себе вредить. Ведь если одному кому-то что-то выгодно, то это значит, что другому то в невыгоду идет. Если у одного что-то есть, то стало быть у другого то отнято. Разве не так? Тьфу, что за страна у вас такая? Даже в головах у вас все мысли будто наоборот повывернуты. В неистине все заблудились. Но рассуди сам. Если над моим домом солнце светит, то и над домом соседа моего оно сияет. Если же в доме соседа моего болезнь заразная завелась, то и мне в том беда и печаль. Ибо все от той беды заболеть могут, если болезнь не лечить. Так и любовь, если над одним домом взошла, все вокруг озаряет. Но также и ненависть, жадность, зависть, они как болезни заразные. Если они где-то завелись, все вокруг поражает. Нередко Иван с мужиком о назначении жизни беседовали, о доброте сердечной спорили. Да только видит Иван, что не всем слова мудрые в науку. И решил он, что пришло время ему дальше идти. А тут пришла к мужику тому вдова-соседка, в нужде и бедности живущая. Просит она мешок муки в долг дать. А мужик жадный говорит: «Ты мне с процентом отдашь, в 2 раза больше, чем взяла». Заплакала женщина бедная. «Как же я так много отдать смогу?» Но Иван-то увидел и говорит женщине: «Возьми меня в работники, я тебе подсоблю. Я человеку сему за яблоко его уже отработал. Теперь у тебя поработаю. Ты ему вдвое отдашь, а у тебя в 4 останется». Мужик работника отпускать не хочет, говорит: «Не ходи к ней, у нее 4 детей по лавкам сидят, есть хотят. Она тебе хлеба не даст, молока не нальет. Я тебе за яблоко твое отработал, потому волен идти куда хочу», Иван ему в ответ. Тут детки мужика прибежали, стали Ивана за полы кафтана хватать. «Останься, нам без тебя грустно станет. Кто нам сказку расскажет? Кто радость покажет? Кто уму-разуму научит?» А Иван ему в ответ: «Я ухожу ведь не в дальние края. Приходите и вы в гости к соседке вашей, к деткам ее, подарки приносите. Я вас доброте учил, и тот, кто мой урок не забыл, тот не в сказках будет о доброте рассуждать, а на деле станет доброе делать». Детки к отцу подбежали: «Тятя, тятя, подари соседке мешок с мукой». Мужик подумал и говорит: «Ладно уж, бери даром, корми своих детей». И стало у него на сердце легко и тепло, как прежде ведь не бывало никогда. Тут Иван заулыбался: «Не зря, стало быть, поработал я у тебя». Вдовушка глазам и ушам своим не верит, благодарит сама не своя от счастья.
А Ивана говорит: «Это радость и еще не счастье, то ли будет». Взял Иван мешок с мукой, взвалил на плечо и пошел с бедной женщиной. Пришли в избу, а там пусто-грустно. Дети, худые да бледные, на печи холодно лежат, есть хотят. Тоска, печаль в избе, словно дым висит. Говорит им Иван: «Хватит вам на печи лежать и носами клевать. От печали прибывают хвори, от тоски умножается горе. Но от любви до радости жизнь счастьем наполняется, преображается. С мыслей светлых, с радостью в сердцах пусть каждый ваш день начинается. Добрыми делами пусть день продолжается. Светлым покоем пусть день завершается. В эту, детки, чистоту везде наведите, избу подметите. Скоро обедать будем». А сам пошел корову доить, да девочку старшенькую с собой позвал. Стал он доить, ласково стала с коровушкой разговаривать. Девочка коровушку гладит, радуется. «Можно и я подаю?» «Отчего нет?» И надоили они так молока вчетверо против обычного. Принесли и всем по чашке налили. Тут Иван стал тесто месить. Оно под руками так и растет, поднимается. Детки дивятся: «Можно и мы?» А Иван тем временем позвал мальчика старшего на двор, и накололи они дров. Младшенькие детки дрова наколотые носить и складывать стали. Тут и печь Иван затопил, напек и хлебов, и бубликов, и кренделей. Дети радуются, а вдовушка удивляется. Недели не прошло, как позабыли о нужде и вдовушка, и дети ее. Стал тогда Иван деток учить радовать мать, свет и любовь из сердечек излучать. И работе всякой их научил, дочку старшенькую за коровой ухаживать и хлеба печь, сына старшенького дрова колоть, печь топить, в лес ходить да грибы садить, младших деток стирать и убирать. И всем во всем добром помогать научил. Да и соседские дети стали в гости приходить и подарки приносить. И вышла у детей дружба крепкая промеж собой. Видит Иван, на много лет вперед семена добра он здесь посеял. Многие годы теперь будут всходы расти. Во взрослую жизнь войдут эти дети с добрыми сердцами, с умелыми руками. Стало быть, и для остальных людей вокруг жизнь добрая и прекрасная не сделает. Итак, собрался Иван в путь, распрощался и дальше идет. Смотрит он, как в стране той народ живет. А живут люди неладно да нескладно. Иван то в одном доме поживет и советы добрые оставит, то в другом доме свет любви затеплит. Бывало лишь улыбнутся люди друг другу, и по-доброму на мир смотреть начинают. Шел так Иван, шел, и видит как-то, живут в одном доме муж с женой, да не ладят они между собой. Все, что муж не сделает, жена ему поперек скажет: то не так, это не эдак. А все, что жена не сделает, то муж недоволен. И смотрит она не так, и готовит не так, и говорит не то. Так каждый день ругаются. Живут вроде как вместе, а куда ни глянь, все врозь между ними. Каждый день бранятся да ссорятся. Из пустяка любого вражда да обида. Услыхал Иван, как муж с женой бранятся, да и постучал к ним в дверь, воды попить просит. Отворила жена, орет грубо: «Ступай прочь, попрошайка, нет у нас ничего лишнего». А Иван ей в ответ: «Так водицы бы испить, путь мне еще дальний. Из лесу иду, ягода спелая несу, вас бы угостил». Тут муж, как про ягоды услышал, на жену кричит: «Хватит тебе воды, не обеднеешь. Пусти, пусть воды попьет, да ягод нам даст». Сел Иван на лавку, ягод насыпал в плошки для хозяев, ковшик с водой взял, глоточек отпил. Да и говорит: «Вам бы деточек в дом, радость бы прибавилась, а ссоры бы убавилась. Да мы давно хотим, только
– говорят муж и жена, и тут же стали они друг дружку винить да бранить. А Иван им: какое же дитя захочет у таких родителей жить, ссоры их слушать? Все детки в любви должны родиться и расти. А любовь она не спорит, не возражает. Любовь преображает. Добрый человек прекрасен, гневливый человек опасен. «Что ж нам делать? Научи, как нам не ссориться», – спрашивают муж и жена. Так это просто. Научили меня мои батюшка с матушкой поперек чужого хотения не хотеть, слово неласковое никогда не говорить, обиды всегда прощать, слова чужие обидные не вспоминать. А кто старое злое помянет, тот добро врагом станет. Вот и вас теперь тому научу. А чтобы легче вам было, вот мой совет простой. Как захочется кому слово гневное сказать, так набери в рот воды и молчи, покуда в сердце любовь не ощутишь. Вкусна у вас вода и целебна, через месяц исцелитесь. А если еще про детку подумаете ласково, да любовью сердечную ту мечту свою согреете, пока молчать будете, то через год вам чудо будет, родится у вас дитя доброе. Так сказал Иван, ягоды еще оставил и дальше пошел. Много ли те муж с женой воды выпили, никто не ведает. Только сказывают, что с той поры кончились у них ссоры. И через год-другой детишки стали у них рождаться. И присказка в тех краях осталась. Молчит, будто воды в рот набрал. А с чего так говорить все стали, и позабыто уже. А Иван дальше идет по той стране. Идет и слышит, женщина песню грустную красиво поет. Солоны росы на серых глазах, русые косы в белых снегах. Где же ты, где, мой муженек? Как проглядел ее счастливый денек? Иван ее спрашивает: отчего песня твоя так грустна? Отчего живешь ты одна? Потому и живу на свете одна, что никому не нужна. Нет ни мужа, ни детей. Как же мне не грустить о судьбе своей? Как на жизнь обиженной не быть? Перестань немощи свои любить. Перестань плакать о себе. Сама помоги другим, и они помогут тебе. Ты не старая еще, и поешь красиво. Возьми к себе сиротку-детку, да сделай ее счастливой. Смотри, ведь есть сирота в вашем селе. Возьми ее к себе. Станете жить вдвоем в любви и добре, и изменится ваша жизнь. Улыбнетесь новой судьбе. Удивилась женщина и обрадовалась. И то правда твоя. Хватит жить для себя, ждать счастья в судьбе да печалиться о себе. Возьму сиротку в дочки. Правильно ты решила, красавица, говорит Иван. Тот человек, который другим помогать станет, из любой беды и болезни восстанет. Долго ли, коротко ли шел Иван, а везде, где он прошел, в душах семена добра прорастали. А где люди любят друг друга, там и мир, и лад, и радость Божия в сердцах тех людей пребывает и возрастает. Пришел он в еще одну деревню, а там рекрутов войско царское набирает. По 10 лет в войске царском солдатам служить нужно. И немногие живыми возвращаются, потому как их царь Макий воевать гораст, и всегда для войны повод находит. По деревне плач да стон стоят. Увидел Иван, как девицы с парнем прощаются, слезами обливаются. Парень говорит: «Позабудешь ты меня за 10 лет, что в войске служить буду». А девушка ему в ответ: «Никогда тебя не позабуду, ждать тебя вечно буду, только возвращайся». Говорит Иван парню: «Хочешь, я вместо тебя в войско пойду? Охота мне посмотреть, для чего то войско держит, от которого столько слез и горя вокруг». «Да неужто сам по доброй воле за меня служить пойдешь?» «Пойду». Стали молодые ему в землю кланяться, благодарить. Вот так и стал Иван солдатом. Да только замучилось с Иваном начальство. Все он вопросы задает, рассуждает.
А в армии то никак нельзя. В войске рассуждать не положено, нужно лишь команду выполнять. Ать-два, пли. Говорят ему: будем тебя учить науке воинской. А Иван в ответ: знал я, что есть наука, к примеру, о том, как сад садить. Есть науки, как хлеб растить, как дома строить. Но не знал, что есть наука, как людей губить. Испугалось начальство, ведь так-то и до бунта недалеко, а как один начнет, и другим повадно станет. Приказал воевода его арестовать и на суд к царю отправить. Он смутьян и бунтовщик, не хочет маршировать, не хочет воевать, разговоры ведет опасные, к смуте ведущие. Арестовали Ивана и повезли к царю Макею на суд. Привели Ивана к царю. А царь Макей нравом был грозен и вспыльчив, что, как не по нему, тут же норовил казнить, кого на кол посадить, кому голову срубить. Оттого и война в том царстве никогда не кончалась. Не мог царь Макей в мире с соседями царями жить. Поссориться и давай воевать. Люди гибнут, страны беднеют. А царю удовольствие только когда есть с кем воевать, кого судить, кого казнить. Царь руки потирает, суд вершить хочет. Поглумиться над Иваном задумал, страхом его насладиться, властью своей погордиться. Стал он Ивана лютой казнью и страшной смертью пугать. Да видит, что Иван не боится. И любопытно ему стало: отчего так? Вот он и спрашивает: отчего ты, Иван, смерти не испугался? Никогда я дурного в жизни не совершал, всегда по совести поступал. Чего же мне бояться? И знаю я, что душой не умру. Смерть ведь только над телом вершится. В новом теле душа потом воплотится. Если жить не по своему хотению, а по Божьему велению, то смерть не пугает человека. Бог судьбой моей распоряжается, ведь по замыслу Его все осуществляется. «Ну и ну», – задумался царь Макей, не слыхавший прежде таких речей. «Тогда отвечай мне, отчего, Иван Смутьян, не хочешь ты в войске моем воевать?» «Оттого не хочу, государь, что я сперва понять должен, на что война направлена, за что я должен в человека стрелять, жизни его лишать. Если нет тому причины, сами меня казните, а я стрелять не буду». «Казним обязательно. За этим дело не станет. Как ты рассуждать вздумал? Если каждый в войске станет понимать, за что воевать, так и войны ведь не станет. Так разве то плохо? Но если станет человек понимать, за что служит, ратует, то ведь не будет войска надежнее. Если каждый в войске знает смысл того, что делает, чему служит, то такую рать не испугать, такое войско не подкупить, таких воинов не победить. А бессмысленной войны не станет. Царь Макей аж побагровел от возмущения. Да как же это вообще не воевать? Это ж от древности заведено, что не поделили люди, зато драка, и кто сильнее, тот и владей. Так все ведь можно миром решить, добром поделить. Может, нужно иначе решать? Кому нужней, тот и владей. Вот за что у вас теперь война? Что ты с царем Дирмидоном не поделил? Так вот за это как раз и война. Отыскал он за 3-9 земель и захватил в полон Василису Премудрую и держит ее у себя в темнице. А слышал я, что тот, кто премудростью владеет, тот надо всеми власть имеет. Отвоюй у него Василису и стану всеми царствами и землями владеть. Никого не будет сильнее меня. Да разве ж тот премудростью владеет, кто премудрую в плену держит? Разве можно от этого поумнеть? Какая же польза от премудрости, которую в заперти содержат, а в жизни не применяют? Польза ведь только от той премудрости, что в жизни осуществляется. Премудрость же лишь при доброте сердечной в человеке родится.
и только с любовью душевной премудрость вершится. Хочешь, стану твоим послом, с Дирмидоном царем вас помирю, на дочке его тебя женю. А Василису премудрую освобожу из темницы, и все станут у нее премудрости учиться. В царствах ваших наступит мир, на 2 царства устроите свадебный пир. Узнаешь ты, царь Макей, как хорошо жить без войны. Да и не скучно ли тебе столько лет без жены? Призадумался царь Макей о жизни своей. И впрямь. Столько лет все воевал да воевал. Так невесты ведь и век не видать. А дочка Дирмидона царя, Варвара, царю Макею хорошая пара. В меру сварлива, в меру спесива, не слишком умна, да собой не дурна. И так вдруг захотелось Макею царю жениться, говорит он Ивану. Ну и ну, вот так дела. Думал, посажу тебя на кол, но получился из тебя посол. И отправился Иван послом к царю Дирмидону. Пришел и говорит ему: «Я, Иван, посол, от царя Макея пришел. Просит царь Макей руки дочки твоей». А Дирмидон царь в ответ: «10 лет желал Макей только воевать, а теперь породниться задумал? Ну уж нет, знаю я его, хитростью решил он меня захватить. Хочет он у меня Василису премудрую обманом отнять, хочет власть над 2 царствами заполучить. Ведь потому мы и воюем с ним, и согласия между нами никакого не может быть. Я затем и пришел, чтобы вас наконец примирить, вражду между царствами остановить, родство и мир меж вами осуществить, а Василису премудрую освободить и на свободу ее отпустить. Устроим свадьбу и заключим мир». «Нет, не бывать тому!» – закричал Дирмидон. А Варвара краса, калачом коса, дочь царя Дирмидона, весь разговор этот слышала. Засиделась Варвара без мужа. Много лет уж замуж охота, а жениха все нет. То Дирмидону царю женихи не по нраву, то беден жених, то незнатен, то самой не по нраву, то стар, то на лицо некрасив. А за 10 лет войны стольких поубивали, что и не сватается уж никто. Вошла она и как закричит: «А меня ты спросил, отец? Заключай мир, я замуж хочу». И так она завыла, что понял царь Дирмидон, если не выдаст теперь дочь замуж, то уж никогда не будет ему спокойного житья. «Ладно, — говорит, — отдам дочь замуж, но Василису премудрую не отдам, пока всю премудрость ее не получу. Не хочет упрямая девица мне подчиниться, премудростью своей не хочет со мной делиться, советы мне дает один другого чуднее, смеется надо мной. Вот, например, такое, — говорит, — бросай, Дирмидон, царь, плоть убитую есть, ведь зверям, птицам да рыбам бед от тебя не счесть, а от еды непотребной и в животе у тебя бурлит, и ум твой от света истины закрыт, скуден и неплодовит». Или еще такое скажет: богатство не накапливай для себя, нет пользы в таком богатстве, пропадает оно зря. Хороший государь богатством и благоденствием своей страны богат. За жизнь народа в довольстве и мире он ратовать рад. С помощью добра, а не насилия, он управляет. Лишь бесчинство и злобу отдельных людей властью своей он пресекает. Позволь мне, царь Дирмидон, с Василисой поговорить. Сделаю я так, что она всем премудрость свою откроет. Бери каждый, кто сколько хочет, да может вместить. Ведь нет пользы от премудрости, которую взаперти содержат и в жизни не применяют. Премудрости же нужно долго учиться. Немало здесь нужно каждому самому потрудиться. Чтобы учиться премудрым быть, нужно любовью мысли свои осветить. Ведь премудрость – это свойство души, обладающей великой любовью сердечной. И нежданно-негаданно согласился Дирмидон и велел отвезти Ивана в темницу, где Василису премудрую взаперти держали. Повели стражи Ивана, а царь Дирмидон и Варвара царевны и слуги тоже пошли. Любопытно им стало все увидеть. И боязно было пропустить тот момент,
когда всем премудрость свою Василиса раздавать начнет. Отомкнули запоры, отворили двери в темницу. Увидели друг друга Иван и Василиса, и соединились они душами в любви. Теперь они понимали мысли друг друга без слов. Стоят, смотрят они друг на друга, и будто нет никого вокруг. Молчание уст не мешало им слышать один другого. «Я ждала тебя. Я так ждала, когда ты придешь за мной. Прости меня, что так долго шел. Я чувствовал, что есть причина, по которой я здесь оказался. Но если бы знал о тебе, то поспешил бы». А царь Дирмидон волнуется. «А чего молчите вы? Что, премудрость от нас прячете?» Смотрит Василиса ласково и говорит Ивану уже так, что все слышали. «Не грусти о том, что долго шел ко мне. Ты много доброго по пути совершил, и оттого ты мне еще дороже, оттого еще сильнее люблю тебя. А я жила без печали в этой темнице, жила так, будто свободно. Душой, как птица вольная, парила над землей и обнимала все и всех любовью сердечной. Пела песни любви, и слушали души людские эти песни мои. То девица краса песню сердца услышит и споет ее любимому, то мать над колыбелькой склонившаяся мою и свою нежность соединит, ребеночка качая, то пастушок мою мелодию сердечную услышит и над удочки своей ее сыграет, то птички по-весеннему среди осени запоют, то ветерок зашелестит листвой березок моей песни в такт и обнимет теплым дуновением человека хорошего. Да и телом я не ленива была. Здесь, в темнице, я времени зря не теряла. Книгу для людей здесь написала. В книге изложила то, что знала, о том, зачем человек на земле родится, зачем он должен доброте учиться, как счастье своими силами созидать, как эмоциями своими управлять, как жизнь свою соединить с божественным верением, как исполнить жизни предназначение. А еще правителям совета записала, чтобы в благоденствии народа царств возрастать могли. Если б люди все были закону Божьему послушны, если б были к ближнему добры, неравнодушны, то жизнь возможно было бы изменить, чтобы все смогли прекрасней жить. И тогда сказал Иван, тоже так, чтобы услышали Дирмидон и Варвара, и слуги, и стражи: «Пойдем со мной, Василиса прекрасная, в дом мой. Будь мне подругой, спутницей и верной женой. А книгу, что писала ты в темнице, в которой вся премудрость хранится, пусть все люди читают. И когда премудрости научатся, не будет больше споров, не станет меж людьми раздоров». И отвечала ему Василиса: «Да, согласна я». Царь Дирмидон на свадьбу дочки согласился, и меж царствами мир установился. Царь Макий на Варваре женился и воюет иногда теперь лишь с женой. Впрочем, Варвара не дает ему взять верх над собой. Книгу мудрости, что Василиса в темнице писала, много раз переписывали и во все уголки царства обоих рассылали. Иногда люди те книги читали, и когда советы мудрые от Василисы Премудрой в жизни они воплощали, то царства те процветали. Так вот помогли Иван с Василисой наладить жизнь в тех землях. И настала им пора возвращаться домой. Подошли они к дому, встречают их Ивановы отец да мать, и говорят они Ивану: «Долго ж ты за ягодами ходил?» Иван им поклонился и за задержку свою повинился. «Простите, что так долго за ягодами ходил. Но вот ягоды искать пошел, а жену себе прекрасную нашел. Радуйтесь, встречайте». Ну а что дальше было, сразу и не рассказать. О добрых всех свершениях их совместных за один раз не поведать. Потому на этом нашей сказки конец, а любовь всем делам добрым венец.